Ну вот, ребят, опять загремели двери. Смазка уже не помогает. Все дело вот в этом. Вот этот болт, он здесь устанавливается. И на нем такая втулочка. Вот такая вот пластиковая. Она болтается и гремит. Хрен знает, что с этим сделать. Ну-ка сейчас, если попробовать отрезать по размеру вот эту штуку. Термоусадка вот у меня есть, крупная такая. Сейчас попробую отрезать. Ну вот, ребят. Таким вот образом плотненько зашла термоусадка. Можно, конечно, ее попробовать нагреть еще. Это же термоусадка. Чтобы она села хорошо. Ну и буду обратно сюда ставить, смотреть, как двери себя ведут. В общем-то. Потому что на кочках грохот стоит просто, сука, как в телеге, блин, средневековой. Такие вот дела. Ну вот, ребят, зажигалки не оказалось, вот обычными спичками просто нагрел термоусадку, вот она. Села на место, сейчас попробую, наверное, великовато отрезал просто, ну ладно, сейчас посмотрю, как она будет туда заходить, может плотнее просто сядет из-за этого. Ну и все, собственно, буду сейчас устанавливать. Но не так, как я думал, получилось, не уверен, что это очень хороший вариант, но он имеет место быть. Соответственно, что у нас получается? Вращаться она совсем перестала. Ее там зажало. Хотя вон она вылезла немного туда. Сейчас как тут дверь будет закрываться? Попробуем. Да, вроде закрывается. Просто там она сейчас мертво стоит, даже не вращается. Вот как она имеет люфт. Здесь вот имеет люфт, соответственно, вращается. Сейчас попробую все так сделать. Термоусадкой вот такой, китайской, обычной. Посмотрю, что из этого быстро. Просто изолента, понимаете, она стыки имеет. А чем-то другим тут смазка, она уже ничем не помогает. Она помогает только первые несколько дней. Я вот в том году делал, вот хватило буквально на несколько месяцев. Ну все остальные в таком же порядке. Ну вот, ребят, как получилось. Да, конечно же, обязательно ВДшку надо. Все залить ВДшкой. Короче, как здесь вот на водительской видно, немного вылезла она. Вот. Чуток вылезла. Еще такой момент, что натирает вот замок. Дверь, то есть, упала на замок. И натирает вот. Где лучше, где видно, сейчас покажу. Здесь вот хорошо видно. Вот. И натирает. Здесь вот не так видно, не так ярко выражено. Вот все двери закрываются. Посмотрим еще что как. Ну а с замками я не знаю, что это надо делать. Вот натирает, видно вот блестящая поверхность. Вот это вот. Это вот замок. Вниз его опускать, или дверь надо выше поднимать. Я, кстати, вот этот пытался покрутить болт. То, что она у меня вот здесь щелкать стала. Дверь это. Ни хрена он не крутится, короче. Или здесь замок отрегулировать, уже еще здесь регулируется. Или здесь он не регулируется, по-моему, он только вот здесь регулируется. На этой скобе ответной. Ну, в общем, вот так получилось. Мертво все держится. Не знаю, что это будет. Как это для замка будет, хорошо, нет? Ну, в общем, ребят, такая тема, что замки сильно мазать не надо. Потому как
набивается в них грязь и становится только хуже. Допускается немного, я так думаю. Но переусердствовать с этим точно не надо. ВДшка обязательно. Обязательно все сделать ВДшкой. Все залить. Ну, кстати, она помогает в плане протолкнуть все. Ну ладно. На этом все. Счастливо. Всем пока.